О, подписчики, привет. Да, подписчики, это долгожданнейшая серия. Майнкрафт выживание, может кто ее помнит. Вот, помните? Мы в прошлой серии построили домик, но не до конца. А в этой серии я хочу прибрать улицу. Вот, и достроить домик. Я сейчас накопаю земли, пойду сейчас копать песок. Мне хотя бы земли тут нормальное количество. Побольше. Можем выкопать погреб. Ну вот, земли, короче. У меня сколько земли? Думаю, стака хватит. Так, вот тут у нас такие. Сейчас мы тут накопаем и пойдем песок копать, подписчики. Так, угу. Ну, нам хватит. Пошлите. Сегодня мы... О, подождите, может, косточки есть? Сорян, песик. Я еще поводок тебе только. Пока. Так. Ладно. Я пока... Подождите пока. Просто подождите. Мы найдем песочек. Нам он очень пригодится. Это домик наш. Может быть, я это выберу, начну снимать не один. На песочка хватает. Кстати, еще в этой серии планирую построить в домике, знаете что? Камин. Я не знаю, где железо, но камин я хочу построить. У меня еще железо есть. Да, знаете, в прошлой серии я нашел вот эту лопату, но я ее, честно, подписчики, я ее, честно, не из креатива брал. Я вам честно говорю, ее нашел вот в этом портале. Так. Ставим переплавляться. Не, мясо нам не надо. Вот стекло переплавим. А крем не можно? Хоть бы не сгорело. Нельзя. Фу. Пусть на дубе. Так. Да. Пушки. Сейчас вот тут вот варианта прибраться. В прошлой серии вы, может, кто-то не смотрел. Если вы смотрите, дайте что делать. Закрывайте этот ролик. Закрывайте этот ролик. Заходите на мой ролик с Майнкрафтом. Ищите ролик про Майнкрафт, где я выживаю. Смотрите. Ой. А потом, подписчики, уже смотрите вот это. Просто, понимаете, вы ж тут не поймете, что я говорю. Может, вот подписчики давние, кто меня, ну, вот месяца 4-5 смотрит меня уже. И может кто-то знает меня. Ну, уже подписчики, да, они некоторые знают эту серию. Я даже посмотрю, сколько человек его посмотрел, но, понимаете, вы ищите. Если искать, то вы реально подписчики найдете. Мне кажется, вы найдете, если поищите. Так. Вот тут надо. У меня дерн есть, я его накопал с помощью лопаты на шелковое касание. Кто знает, откуда эта лопата? Они знают, а кто не знает, тут... Тут какой-то... Ну, тут кто... Это кто не смотрел прошлую серию про вот такой Майнкрафт. Планирую еще убраться в этом дворе.
Ладно, вот тут вот это мы должны убрать. Вот мы должны все просто позакрывать, потому что это, если мы пойдем в ад, то мы это можем добыть спокойненько. Но у меня есть один блок, понимаете, и зажигалка есть, и фаерболы вроде должны быть. Чик-чик. Секирку сломаю. А потом все зарастет и все. Да. Такс. Тут надо все вскапывать. Нет, тут все нормально. Оп. Все, кишка сломалась. Спички вот тут можно будет не закрывать, это нам потом еще пригодится. Оп. Ну все, так основное убрались. Пошлите, нам пригодится это деревце добыть вот это. Так, я пока пойду поищу подходящий нам дуб. Вон туда, вглубь леса пойду. Так, тук. Не, плохая какая-то. Тук. А вот это уже хорошая. О, птички, вот тут уже. Мы срубим этот дуб и... доски. Думаю, надо еще поискать. Вот, может, тут это березка? Тук. Во, хорошая березка. Да, видите, крепкая. Пойду искать свой дом, подписчика. Это как-то далеко ушел. Пойду искать свой дом, а то я далеко ушел. Подписчики, я нашел свой дом, и вот сундучок. Надо... Чик. Так. Оп. Вот эту мы убираем. Кроватку. Так. Ищем, что нам не нужно пока что. Оп. Так. Оп. Вкладываем все тут ненужное. И вот это нам не при... Это нам... Так. Так, вот... Так, ищем. Так, подписчики. Вот мы положим вот это. Пошлите, я вам покажу, что нам надо сделать. Забыл кирку скрафтить. Так. А подписчики, с Новым годом вас, поздравляю вас. С Новым годом. Счастья, здоровья, чтобы все ваши мечты, все ваши желания, которые вы загадывали, исполнились. С Новым годом. Нет. Мои вещи могли сгореть. Так, а где я вообще? Что? Я же точку спал. Я же кровать сломала. Я вроде дом находится на вон том береге. Ладно, пойду искать свой дом. Так. Вот уже видим мой домик. Так, смотрите, подписчики. Тут мы ломаем. Это обсидиан. И вот эту штуку мы должны снести. Так. Нет, что? Пишки сумру.
солнце уже садится, а нам надо успеть до заката. Так. Оп. Надо успеть до заката вот это починить. Еще подписчики. У меня есть один обсидиан. Сейчас мы покушаем. Так. Как поставить? Нет. Так, подписчики, мы же должны кроватку поставить. Оп. Где одно стекло? Вот так. Так, сундук мы эту лопату положим. Она очень ценная. И как раз что-то переплавилось. Все, мне хватит, подписчики. Теперь мне надо переплавить. Вот. Булыжник. 10 штук. Дом будет официально готов. Ну, не официально, конечно, окна, 2 штуки вот сюда. Нам в кухню. А точно, нам же еще крышу делать. Те доски рубили. Что мало ли что дождь пойдет. То промокнем, заболеть можем. Крышки. Так. Нормально. Ой. Угу. Ладно, могли не переплавать. Подписчики, мы сейчас я вам покажу. Добываем. Смотрите, я хочу вот тут построить себе камин. Но вот у нас нет прутика. Так. Для безопасности вот это мы должны вырубить все. Я вот за это боюсь. Мне кажется, огонь так не достигнет, чтобы сгореть вот тут. Ну, подписчики, мы должны это все. Ну, ничего страшного. Понимаете, подписчики, о чем я? Я боюсь, что что-нибудь загорится. Так, это мы сломаем. Мне очень нужна ваша помощь. Поставьте лайк, что мне пришла идея, что вот сюда поставить, пожалуйста, давайте. Я надеюсь. Ой. Ты еще не поставил лайк? Давай ставь скорее.
давайте пошли. Но не все поставили лайк. Давай ставь скорее. А ты? Ты именно, который сейчас не поставил лайк, давай ставь. Поставил? Ладно, поверю. Чего ты так? Мне пригодится лыжник. Вы точно поставили лайк? Ладно, вижу, что поставили. Сейчас мы вот тут добудем булыжника. Если ты еще не поставил лайк и не подписался, обязательно быстрее давай спускайся вниз и нажимай на эту черненькую кнопку подписаться и ставь лайк. Если ты еще не посмотрел прошлый сезон, лучше посмотри сначала тот. Побежали. Кстати, подписчики, я уже придумал. Вы поставили лайк, и я уже придумал. Но если вы поставили, конечно. Я уже придумал, как тут все поставить. Смотрите. Вот. 6 штук, она будет вполне нормальненько. Все, подписчики. Камин готов. Огнивый нашел в прошлом ролике сундуке. Все, подписчики, видите, какой-нибудь... Нет, он горит, он горит, он горит. Туши, туши. Туши. Нет. Туши. Туши. Тушите, тушите. Дом горит. Мне дом горит. Пахнет, горел, подписчики. Что делать? Он горит, слышите? Что делать? Я сейчас пожар лесной устрою. Подписчики, с огнем шутки плохи. Нет! Не горит. Не дерево горит. Все врубать. Не гори! Нет, не гори. Все, пока. Видите, это лесной пожар. Нет. Я умер. Нет, у меня сейчас полдома сгорит. Нет, дом горит, подписчики. В Майнкрафте горит, оно горит, подписчики, оно горит. Что делать? Что я сейчас дом спалю? Я думаю, спокойненько дострою сейчас ее домик. Он горит. Все. Официально я больше таким не занимаюсь. Слишком мне дом стоит. Вы серьезно? Что мне делать? Уже закат. У меня дерева нету. Я успею установить дом? Мне кажется, я успею, подписчики.
Новым годом вас. А меня с новеньким пожаром. Чем дальше? У меня еще полдома сгорело. Подписчики. Здесь так колотится все. Видите, солнце уже зашло. Нет, дом чуть не сгорел, понимаете? Я не знал, что делать. Я был на веселе. Я был на веселе в панике. Если кто-то мне подсказывал, что делать, спасибо тебе огромное, кто это делал. Все, я больше таким не занимаюсь. Я хату не спалил. Да, страшно, подписчики, очень страшно. Мы не знаем, что такое. Если мы знаем, что такое, мы не знаем, что это такое. По крайней мере, это пожар. Но это мог случиться лесной пожар. Фух. Так. Надеюсь, вот сейчас он не погорит. Там все. В безопасности. Подписчики, дубль номер, следующий дубль. Все, не загорится. Запомните, подписчики. Нет, он опять загорелся. Вы серьезно? Это не потушим. Подписчики, что делать? Если я хату спалить собираюсь в этом ролике. Я могу без хаты остаться в этом ролике. Я думаю, что без хаты останусь. Он горит? Да. Этот ролик... Я уже знаю, как этот ролик уже называется. Прикиньте, да. Решил построить камин, но чуть не спалил хату. Нормально. Название в самый раз. Решил построить камин, но чуть не спалил хату. Да. Что мне теперь с этим делать? Мне кажется, это там всю трубу изолировать надо. Мне хватило ролика, как я баню чуть не спалил, это ладно. Но то, что я сейчас не спалил, то, что я вот сейчас чуть не спалил хату. Я понял, всю трубу надо сейчас буду делать. Но то и так, мне кажется, в этом ролике я точно себе дом спалю. Это кажется, что я в этом ролике себе точно дом спалю, подписчики. Вы что? Не, какой? Я не спалю. Не, точно я в этом ролике спалю дом. Не знаю как, ну как-нибудь. А до туда огонь не дойдет, пожалуйста. Я перестрахуюсь. Так. Короче, подписчики, я решил достраивать сверху, просто там я уже не дотягиваюсь, понимаете? Оп. Оп. Чикас. Мне кажется, я в этом ролике точно если дом спалю. Так, точно спалю. Все. Все, водички. Вот теперь я уверен, что я никого не спалю. Серьезно. Ну за что? Что это? Во. Сейчас горит. Во. Вот дом, освещение, красота. Что-то я
У меня 2 огневые. Все, вот теперь вот этот дом теперь. Песочка много. Нормально. Оп. Пойду пока сбегаю за песочком. Ну, а теперь я точно домик не спалю, подписчики. Я уверен на все 100%. Что я просто тут домики не спалю в жизни. Упс. Побежали. Так, кирка есть? Да, нормально. Есть. Все, сейчас мы все забабахаем вот песочком дорожку типа. Все, подписчики, сейчас мы тут подымемся, сломаем то, что нам не нужно. Тут вот эти коряги не нужны. А золотой блок мы оставим. Коряги мы эти уберем сейчас. О, вот и прутья. Нет, я грохнулся. Ну, ничего. 5, 6. Тихо. Опасно для жизни майнкрафтовской. Упс. А, нужно лопата есть. Все, подписчики, видите, нам тут чуть-чуть портал достроить и все. Вот уже все. Красиво, все вот так вот. Шикардос, короче. Подписчики. Везде мы это сделаем. Бук. Подписчики. Ладно, подписчики. Да уж, ладно. У меня даже досок нету. Понимаете? Нет доски на эту вещь. Лиса, привет. Ты же, надеюсь, меня не своруешь ничего. Ну, срубим это дерево. Сейчас поставим к нам диванчик. Для чего нам дерево? Сейчас поймете. Вы серьезно? Я хату спалил! Все будет нормально. Хата, моя хата.
ладно, подписчики. Если вам понравилась эта серия, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, колокольчик. Всем удачи, всем пока-пока.